говорят, уродина. Кто-то скажет, жизнь плоха. Для меня же родина. С криком петуха, с тихими закатами, с теплыми рассветами, с бравыми солдатами, с мудрыми поэтами, с тусклой свечой в окне, с тройкою бубенчатой, с образами на стене, да бранью трехколенчатой, с квасом да картошкою, с бесшабашной пьянкою, всю неделю с сошкою, в выходной с тальянкою, с душу рвущей песнею, с куполами ржавыми, с унижением, с лестью, да с рапортами бравыми, с ленью и безверием, с истовой молитвою, с временами Берии, с сталинградской битвою, с деревнями брошенными, Москвою златоглавою, с нищетою, с роскошью, да былою славою, преданная, проданная, битая, гонимая, хоть какая, но моя и до слез любимая. Евгения Трушина. «Вперед, Россия!» Вошла Россия в сложный поворот, от свар вселенских к делам домашним, к реформам, тем, что ждал народ, к своим заводам, промыслам и пашням. На дрязги мира тратила она своих сынов, ресурсы и терпение. Воспрянуть вновь теперь она должна, врагов вчерашних приведя в смятение. Цвет нации такая молодежь, что в битве Бородинской под картечью шла, отметая и расчет, и ложь, честь ставя выше смерти и увечий. В 14 Василий Головин, игрушки позабыв и пух перины, в морских боях, как истый дворянин, уже произведен в гардемарины. И парусник его, не тронь меня, запомнил, как отважного салагу за подвиг наградили от царя медалью золотую за отвагу. И помним, как всего лишь в 10 лет Алеша Грейк по трапу забирался на борт фрегата, где в пылу побед сам Нельсон адмирал им восхищался. Да, было тяжело тогда ему, но навыки пришли с трудом и потом. Зато позднее понятно почему командовал он Черноморским флотом. Вперед, Россия! Близится рассвет духовных сил, науки и талантов, где молодежь, национальный цвет, займет места геройские атлантов. Нет края на свете красивей, нет родины в мире светлей. Россия, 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 что может быть сердцу милей? Кто был тебе равен по силе, терпел поражение любой? Россия, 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 мы в горе и счастье с тобой. Россию, как синюю птицу, тебя бережем мы и чтим. А если нарушат границу, мы грудью тебя защитим. А если бы нас вдруг спросили, а чем дорога вам страна? Да тем, что для нас всех Россия, как мама родная, одна. Я себя не мыслю без России, без ее берез и тополей, без ее невыплаканной сини, без ее заснеженных полей, без ее работника и бога, человека с опытом левши, без ее Есенина и Блока, без ее пророческой души. Я себя не мыслю без России, без родной земли, где все мое,
где легла мне на сердце впервые песня колыбельная ее. Без ее железных комиссаров, падающих с песней на устах, без ее космических икаров на своих немыслимых постах, без ее неизмеримой силы, без ее распахнутых морей, я себя не мыслю без России, без ее любви и без своей. Лесмолева, Россия, моя родина Россия, я горжусь своей страной. Широка она, красива, покоряет глубиной, несё простор, свобода, голубые небеса. Ах, какая здесь природа, реки, горы, леса. Как сильна, крепка держава, ей победа не впервой. Смотрит с герба влево, вправо, наш орел, он золотой. Посреди с копьем Георгий, возвышаясь на коне, на врагов он страх наводит, дарит мужество стране. Флаг России, три оттенка, белый, синий, красный цвет. Словно незримой стенкой мы живем вдали от бед. Нас Всевышний охраняет, бережет Россию мать, гимном каждый восхваляет ту страну, где благодать. Зинаида Александрова. Родина. Если скажут слово «Родина», сразу в памяти встает старый дом, в саду смородина, толстый тополь у ворот, у реки березка скромница и ромашковый бугор, а другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики, где недавно был каток, и большой соседней фабрики громкий, радостный гудок, или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна. Твое имя шепчет волны, ты вечно юная заря, ты словно колокольчик перезвонный, всей душой люблю тебя. Здесь мои родные, папа, мама и любовь, и верные друзья, и заветные мечты о главном, без которых мне прожить нельзя. Зачерпну воды сырой в ладонях, словно к детству прикоснусь. И молитва сердце тронет. Бог, храни тебя, святая Русь. В детском садике узнали прекрасные слова. Впервые прочитали. Мама, родина, Москва. Пролечет весна и лето, станет солнечно листва, озарятся новым светом. Мама, родина, Москва. Солнце ласково нам светит, льется с неба синева, всегда ждут на свете, мама, родина, Москва.